Ну, сегодня мы поговорим, как говорится, разговоры у камина. Темно, ну, главное, чтобы слышно было. Я кота пугал. Сегодня такой разговор у камина сегодня, да? И в копилочку, значит, сегодняшняя тема будет, я буду статью смотреть и заодно будем вместе с тобой рассуждать или думать, что значит быть самим собой и как научиться это делать. Или же просто как быть самим собой. Ну, первое, вот я как раз тут буду свои мысли говорить. Тут пока сзади кот как раз играет. Жар такой идет. В копилочку мы сегодня в честь такой темы добавляем $50. Значит, основываясь на одной из статей, а потом мы еще посмотрите, все ссылочки тоже скину внизу, ты сможешь там посмотреть. Вроде бы это так просто, на деле сложно, но преодолимо. Что значит быть самим собой? Речь о том, чтобы просто оставаться именно той личностью, которую ты хочешь. Да? Почему нам трудно быть самим собой? Так хочется из себя что-то строить. Ну, некоторые говорят, причина банальна. Страх осуждения, который переходит в развитие сильной зависимости от окружающего мнения. Как перестать постоянно ожидать одобрения других людей и в любой ситуации оставаться самим собой? Как же? Быть самим собой – это, вероятно, более часто используемая фраза в истории советов и откровенных разговоров. Будь самим собой. Тут у меня кот играет Shadow. Так, такое расплывчатое, будь самим собой. Такое расплывчатое изречение, да, что же на самом деле оно означает? И так ли это легко, как кажется? Давайте вот просто почитаем, какие советы, да. Первое, это не пройдена сепарация от родителей, то есть от детства. Если в случае, если какие-то у вас были проблемы с родителями, то, возможно, это одна из таких причин, когда в этом случае человек не свободен и также является не самостоятельным, да, во многом. Алекситомия. Второе, да. Это состояние, когда человек действительно не знает, что он чувствует. Обычно характерно для людей, с которыми в детстве часто говорили: надень шапку, ведь тебе холодно. Получается, родители объясняли ребенку его чувства. Следствие, он не научился их распознавать. Но ведь это очень важно. Для чего это важно, знать свои чувства? Они связаны с истинными желаниями и потребностями. Только четко их осознавая, можно ориентироваться в том, что мое или не мое. Иди сюда. Идем, друг. Идем. Третье. Примененные убеждения, да. Бывает, что человек руководствуется принципами, которые ему навязывают. Опять же, те же родители или учителя в школе. Эти принципы мешают осуществлять собственные желания. Быть собой в этой ситуации не получается. Например, в каждой стране свои, допустим, в Норвегии одно, да, в Украине другое, в России третье, или вообще в Японии, или где-то в Азии, или в Турции даже. Родители рассказывают, и все обычаи тоже не привязываются к тебе. Четвертое. Страхи, основаны на предыдущем негативном опыте. Если был какой-то у вас там опыт или еще что-то, это то же самое, опять же, с детства, да, связано с моментами, когда ребенка критиковали за то или иное поведение. Опять же, родители или учителя, да. Еще одной причиной является отсутствие эмоциональной и физической связи с родителями. Это тоже может быть один из признаков. Это заставляет постоянно играть чужую роль, быть тем, кем человек не является.
Ну и как же научиться быть собой? Ну, вот делать несколько перечислений. Как же все-таки, если это одни из причин, потом мы еще раз пройдем по другим причинам. Вообще, как научиться быть собой, да, рекомендации. Ну, возможно, несколько таких инструментов, которые можно распознать. Ну, не распознать, а определить. Займитесь самопознанием. Первое. Главное, познакомьтесь с собой, какой вы на самом деле. Изучайте, задавайте себе наводящие вопросы, да, каким образом, что мне на самом деле нравится, да, какими достоинствами или недостатками я обладаю, да, то есть, какие у меня сильные и слабые стороны, какие у меня ценности, какие социальные маски я ношу, есть ли у меня зависимость от мнения окружающих людей, что я хочу скрыть от окружающих, например. Второе. Отключите внутреннюю критику. Никому не понравится, если вы будете постоянно критиковать. Однако самого себя, свою внешность и поступки человека критикуют постоянно. Отслеживайте этот внутренний голос, не давайте ему брать вверх. Вместо этого хвалите себя и даже за мелочь. Поэтому в этих интервью я стараюсь быть с собой. Ну, иногда, конечно, играю, но в принципе я стараюсь быть собой. Третье, обратитесь за помощью. Ну и третье, это, наверное, не совет даже. Тут говорит, третье, обратитесь за помощью, если вы самостоятельно не можете найти почву обратиться к психологу или к психотерапевту, если вы не знаете, если хотите проработать детские травмы и вернуть самого себя. Это одна из статей. И вот одна, мне более она понравилась, но она более такая расширенная. Это в WikiHow, да, написано. Опять же, я еще раз повторюсь, ссылка это будет внизу этих статей. Выяснить нужно, кто вы. Как тут жарко-то. Найдите и определите себя по своим условиям. Оскар Уайлд однажды сказал с присущим ему остроумием: «Будь собой, все остальные роли уже разобрали». Как интересно, да? Как бы забавно это ни звучало, это краткое изложение истины. В то же время вы не можете быть собой, если сначала не узнаете, не поймете, не примете, не узнаете, не поймете и не примете себя. Это должно стать вашей первоочередной целью. Твоей, моей, возможно, если я хочу узнать больше себя. Найдите время, чтобы изучить, что вы цените в жизни. Поразмыслите над тем, что составляет вашу сущность. В рамках этого обдумайте свою жизнь и выбор, который вы делаете. Попробуйте понять, что бы вы хотели и не хотели делать. И действуйте в соответствии с этим. Поиск, метод проб и ошибок помогает больше, чем вы могли бы себе представить. Даже можно проходить какие-то тесты, да, для того, чтобы понять, что вы, для чего это нужно. Второе. В процессе поиска своих ценностей не удивляйтесь, что некоторые из них могут противоречить друг другу. Это естественный результат перенятия ценностей из различных источников, включая культуру, как я и говорил, про разные страны, религию, там допустим, если ты мусульманин, или там православный, или ортодокс, наставников, да, вдохновляющих людей, образовательные ресурсы и так далее. В действительности важно прорабатывать эти противоречия, чтобы определить, какие же ценности наиболее верны для вас, что для вас больше всего подходит. Просто потому, что ваши ценности противоречат друг другу, это не обязательно значит, что вам нужно их отбросить. Рассматривайте это как часть вашего динамического «я». Да? Вас нельзя запихнуть в коробку или как-то оградить. У вас есть ценности в разных аспектах вашей жизни, поэтому естественно, что они отличаются. Это нормально. Третье. Не зацикливайтесь на прошлом, не позволяя себе развиваться. То есть один из самых нездоровых подходов — оставаться верным себе, принять решение о том, кто вы, продиктованное определенным моментом или периодом времени, а после всю оставшуюся жизнь пытаться быть тем человеком из прошлого, вместо того, чтобы оставаться с собой, но в то же время развиваться с каждым приходящим сезоном или десятилетием. Позвольте себе это пространство для роста, для совершенствования, для того, чтобы становиться мудрее. Прощайте. Затухает он с костерчик. Прощайте свои прошлые ошибки и поступки.
которым вы не особо гордитесь. Работайте над принятием своих ошибок и сделанного выбора. И они совершились, и они в прошлом. Это было прошлое. У вас были на то веские причины. В то время эти решения имели смысл. Поэтому вместо того, чтобы привязываться к ошибкам прошлого, позвольте себе извлечь из них уроки и продолжать расти. Взгляните на людей в вашем окружении, которые гордо заявляют, что они ничуть не изменились с тех пор, как им исполнилось 16, 26, 36 или сколько бы там ни было. Кажутся ли они гибкими, легкими в общении, счастливыми людьми? Чаще всего нет, так как они настолько рьяно настаивают, что ничего не поменялось, что не могут воспринимать новые идеи, учиться у других и развиваться. Достижение каждой новой вехи или ступени нашей жизни является важнейшей составляющей верности себе, эмоционального здоровья и целостности. 4. Никогда не прекращайте искать свои сильные стороны. Я думаю, здесь все понятно, но все же. Со временем они могут меняться так же, как ваше представление о себе. Никогда не переставайте направлять и перенаправлять внимание на них. Они адекватно уравновешивают ваши недостатки, являются основанием, чтобы не сравнивать себя с другими. Например, сравнение ведет к недовольству собой и обиде. Человек, наполненный чувством обиды, не может сконцентрироваться на мантре «будь собой», потому что в это время страстно желает быть кем-то другим. Это очень важно, кстати. Сравнение также приходит к критике в отношении других. Жизнь, наполненная критикой к окружающим, произрастает из низкой самооценки и необходимости стащить их с того пьедестала, на котором мы сами их вознесли. Это, с одной стороны, приведет к потере и друзей, и уважения, а с другой вы никогда не сможете стать самим собой, поскольку погрузнете в зависимости и потратите впустую кучу времени не восхищением качествами других, а не на себя. Достаточно сложно, честно говоря, это. Но, в принципе, это один из таких вот способов, как быть собой. 5. Расслабьтесь. Перестаньте прокручивать наихудшие варианты развития событий, особенно в социальных ситуациях. Что из того, что вы пойдете плашмя у всех на глазах? Или у вас между зубами застрянет шпинат? Или вы случайно стукнетесь лбами с вашей пассией, наклоняясь, чтобы поцеловаться? Учитесь смеяться над собой, и когда такое происходит, и после этого. Превратите это в забавную историю, которую можно поделиться с другими. Вот я как раз, видишь, я занимаюсь. Но может быть я себя еще когда делаю этот миллион, да? Это покажет, что вы не идеальны, и вместе с тем позволит вам чувствовать себя более непринужденно. Умение посмеяться над собой и не воспринимать себя слишком серьезно. Привлекательное качество, располагающее к вам других людей. Очень интересное. Так, давай я сейчас сделаю часть вторую. Тут 2-3 части. Будет, по-моему, 3, да. И будет вторая, это отношения с окружающими, да. Кто хочет, может сходить быстренько в туалет, там, нажать на паузу, и будем слушать дальше. Отношения с окружающими. Часть 2. Будьте честны и открыты. Что тебе скрывать? Все мы не идеальны, мы взрослеем и учимся, мы всего лишь люди. Если вы стыдитесь или чувствуете себя неуверенно в отношении любого аспекта себя и желаете скрыть эту частичку себя, физическую или эмоциональную, вам следует примириться с этим и научиться преобразовывать свои так называемые причины в индивидуальной особенности или просто элементарно признаться в своем собственном несовершенстве. Все так, ну, вы поняли, то есть будьте честны и открыты. Кстати, в Норвегии это тоже, можно сказать, не что преобладает, но люди стараются быть открытыми и быть собой. Это чувствуется намного, чем вот в наших странах, да. Испробуйте тактику признания своего несовершенства во время дискуссии с кем-то. Скорее всего, обнаружится, что вдруг исчезает всякая необходимость упрямо стоять на своем, что зачастую является всего лишь попыткой сохранить лицо и не уступить. В тот момент, когда вы скажете: «Да, мне тоже сильно бесит бардак в комнате. Я осознаю, что не стоит оставлять кучу вещей прямо на полу, но все же я делаю это из-за своей лени, от которой пытаюсь избавиться. Извини. Я знаю, что могу вести себя лучше и буду стараться». Ты вдруг
вы вдруг привнесете подлинную честность с собой, которая разрешит всю суть вопроса. Второе, опять же, вот здесь повторяется, но в то же время не сравнивайте себя с другими. Если вы все время стремитесь быть тем, кем не являетесь, вы никогда не станете счастливым. Ну, это поэтому я счастливый, да, потому что я сам с собой. Не сам с собой, а сам. Потому что я сам свой. Потому что... Слушай, иногда все-таки я иногда теряюсь, потому что я вспоминаю, что камера записывает, и разговор получается по-другому. Что ты сам с собой. Как это на русском? Сам свой, сам. Короче, когда ты чувствуешь быть самим собой. Вот. Так, сейчас, где мы тут? Не сравнивай себя с другими, да. Перестань беспокоиться о том, как люди второе, не сравнивайте себя с другими, да. Это понятно. Вы видите только внешние признаки, да, которые которые другие хотят выставить на публичное обозрение, но вы никогда не увидите, что же на самом деле происходит за кулисами их внешне идеального мира. Вот это, кстати, Инстаграм, это один, наверное, из примеров, что многие хотят показать внешние признаки, как у них, выставить свое публичное, да, обозрение, потому что они готовы это делать. А очень мало людей, кто в Инстаграме выставляет то, что, например, как оно будет более настоящее. Так интересно. Кстати, Илон Маск тоже об этом говорил, но он может из-за пиара, чтобы... тогда у него не было, кстати, Твиттера или X. Он говорил о том, что говорит, я поэтому удалился из Инстаграма, потому что все люди только показывают, они не настоящие, говорят, там, они все там, они только показывают то, что хочет видеть публика, да, или социум. Поэтому это интересно. Кстати, даже на моем примере хочется выставить всегда в Инстаграме что-то хорошее. Смотришь, сколько там лайков у тебя. Никогда не заходишь в какую-нибудь там кривую фотографию, да, или там еще что-то, на которой тебе там скажут, там, ты выглядишь там не очень, ты уже там, у тебя борода там, или наоборот, у тебя нет бороды, ты не побритый, там, еще что-то. Мы же это не делаем. Мы как раз думаем осуждение публики, так сказать. И то же самое, кстати, в этих видео, да, очень много будет, я не знаю, пока просмотров там немного, но мне кажется, когда будет больше просмотров, то, само собой, там люди будут писать разного вида комментарии. Кстати, у меня другой канал есть там на русском языке, где я рассказываю про Норвегию, и там тоже очень много людей пишут в комментариях негативные, да, комментарии. Они могут обзываться на внешность, на личность, или на язык, на какое-то предложение. То есть на все, в принципе, находится критика и всегда обо всем говорят. Говорят и хорошее, но в то же время и плохое. Мы это воспринимаем как-то тяжело. Но удалять комментарии тоже нельзя, но в то же время улучшаться и быть лучше – это всегда хорошо. Поэтому, опять же, это один из путей, для чего я делаю этот влог. Для тебя, для себя, для того, чтобы ты учился, я учился, ты зарабатывал, я зарабатывал. Так, дальше. Не сравнивайте себя с другими. Это мы уже прочитали. И перестаньте беспокоиться о том, как люди вас воспринимают. Да. Некоторым вы нравитесь, некоторым нет. Стопудово. Соответственно, и относиться к вам они будут либо хорошо, либо плохо. Правильно, некоторые там пишут, помню, когда там одно видео выпустил, говорят, все, я отписываюсь от твоего канала. Хорошо, пожалуйста, потому что мне там не нравится эта тема, про которую ты говорил, или еще что-то. Это так и есть. Считают, почти невозможно быть с собой, если вы постоянно задаетесь вопросами. Считают ли они меня веселым? Думает ли она, что я толстый? Я же пока не толстый, но... Находят ли они меня глупым? Достаточно ли я хорош, популярен, умен, чтобы стать частью их компании? Достаточно хорошо я разговариваю, достаточно я правильно использую выражения, слова и так далее.
Чтобы быть собой, вам нужно отпустить эту озабоченность и просто вести себя естественно. Руководствуясь только вашими соображениями по поводу остальных, а не их представления о вас. Если вы изменитесь ради определенного человека или группы, другому человеку или группе, вы можете не понравиться, и вы будете вечно ходить по замкнутому кругу, пытаясь угодить людям, вместо того, чтобы развить свои таланты и сильные стороны. Перестаньте всем угождать. Постоянно жажда любви и уважения других в конечном итоге совершенно бессмысленное занятие, которое может нанести урон вашему личностному развитию и уверенности в себе. Кому какое дело, о чем говорят остальные? Как однажды сказала Элеонора Рузвельт, никто не заставит вас почувствовать себя неполноценным без вашего согласия. И что самое главное, внимайте внутреннему голосу и вере в себя, а если вам ее не хватает, начинайте ее развивать. Означает ли это, что ни с чьим мнением не нужно считаться? Конечно же нет. Неприятно быть отвергнутым обществом, если ситуация вынуждает вас большую часть времени проводить среди людей, которые по каким-то своим собственным причинам вас терпеть не могут. Это может привести к тому, что вы усвоите их негативные представления о себе. Это очень плохо. Следует определиться, чье мнение вы цените больше всего. Гораздо полезнее обращать внимание на людей, которые хорошо к вам относятся и согласны с вашими жизненными стремлениями. И вот как раз, я тоже как раз об этом думал сказать, мысли. И как раз пятое. Окружите себя позитивными людьми. Но в то же время я хочу добавить, я тут еще не смотрел, что написано, позитивными и людьми, с которыми вам хорошо. Если тебе неприятно быть с этим человеком, то просто его убери из твоей жизни. Если он говорит, не то чтобы критиковать, это хорошо, но если он постоянно говорит вещи, которые тебе не нравятся, или те вещи, которые ты принимаешь и осуждаешь, то ты можешь это себе сказать, выяснить причину этих действий, почему он тебя так называет, исправиться или не справиться, принять, не принять. Если он принимает, идти дальше, если нет, как говорим мы в Норвегии, хадебра. До свидания. Не стоит недооценивать то, что с вами происходит. Если вы столкнулись с негативным давлением общества или травли, легче этому противостоять, если вы осознаете это как давление и выстроите разумную защиту. Окружите себя проверенными друзьями, людьми, разделяющими ваши убеждения и взгляды на жизнь. Это хороший способ ослабить влияние враждебного настроенных людей. Вы можете повторять себе, что их мнение не имеет значения, но гораздо легче, когда рядом есть люди, которые согласно с вами поддерживают вас. Это важно, да. Когда все говорят, ты говно, а те говорят, ты какой-то говно, ты нормальный человек. Это так. Сравните любящих вас людей с обидчиками, и станет ясно, что их мнение о вас, вашей семье или образе жизни ничего не стоит. Нас, по сути, занимает точка зрения тех людей, которые мы уважаем и на которых равняемся. Это работает в обоих направлениях. Если вас не уважают, тогда все высказывания в ваш адрес просто пустые слова, исходящие от человека, который немногим лучше совершенного незнакомца. Вот и все. Шестое. Усвойте разницу между запугивающими, саркастическими, язвительными высказываниями и конструктивной критикой. Шестое, да. Последнее будет акцентрировано на реальных ошибках, которые вы могли не заметить, но их следует устранить. В таком случае, к примеру, родители, наставники, учителя, тренеры и тому подобное могут сказать вам то, что вам нужно переварить и о чем нужно поразмыслить в своем собственном темпе, чтобы совершенствоваться и становиться лучше. Разница в том, что их критика направлена на то, чтобы помочь вам. Эти люди беспокоятся о вас и заинтересованы в том, как вы растете, как личность, и относятся к вам с уважением. Жизнь станет гораздо проще, если вы научитесь замечать разницу, отвергая бессмысленную негативную критику, извлекая уроки из конструктивной. То есть конструктивная критика полезна. Критикуйте. Хейтеры, пишите тоже. Все пишите на самом деле. Пишите все, а там будем разбираться. Плохое тоже сильно не надо писать, но критику пишите. И часть третья, я так понимаю, что это заключительная. Может быть, там еще, я не знаю, я посмотрю. Культивируйте свою неповторимую индивидуальность. Да? Первое. Относитесь к себе так, как бы вы относились к своему лучшему другу. Да? Вот мой лучший друг лежит тут. Вы цените своих друзей и тех, кто вам близок, кто
кто же вам ближе, чем вы сами? Одарите себя таким же добрым, заботливым, уважительным отношением, которое вы проявляете к небезразличным вам людям. Если бы вам пришлось провести день наедине с собой, насколько веселым, приятным, удовлетворенным, спокойным, довольным человеком вы могли бы быть, при этом оставаясь самим собой? Какая она лучшая версия вас? Будьте ответственны за себя и за повышение своей самооценки. Если другие не говорят вам, что вы не великолепны, не принимайте это близко к сердцу. Напомните себе, что вы особенны, чудесны и достойны. Когда вы поверите в это, остальные почувствуют это сияние уверенности, исходящее от вас, и начнут подкреплять вашу самоутвержденность. Второе. Развивайте и выражайте свою индивидуальность. Будь то ваше чувство стиля, или же манера речи, или привычка для вас действия, или привычные для вас действия выходят за рамки общепринятого и при этом дают положительные результаты. Гордитесь этим. Будьте индивидом, а не следуйте за толпой. То есть научитесь хорошо общаться. Чем лучше вы можете себя выразить, тем проще людям, которым вы нравитесь, такими, как есть, найти вас, а остальным держаться подальше. Третье. Избегайте несправедливости по отношению к себе. Ну, это понятно. Если вас кто-то обижает, дайте отпор. Если есть такая возможность, подумайте логично, как это все это можно сделать. Четвертое. Следуйте своему собственному стилю. Если у вас есть стиль, следуйте за ним. Если у вас нету, наймите ментора, пусть он вам поможет найти ваш стиль. Принимайте себя таким, какой вы есть. Быть иным прекрасно, и это притягивает к вам людей. Не позволяйте никому изменить себя. Ну да, выделяться очень трудно, но стремитесь не подстраиваться под мнение окружающих, даже если вы себя обычно так не ведете. Это значит быть собой. Ну и пятое. Иногда все будет идти как по маслу, иногда нет. Люди могут удивленно поднимать брови, даже смеяться над вами, да, когда вы будете чувствовать себя действительно в своей стихии. Но в конечном счете, как вы только сможете пожать плечами и сказать: «Эй, да это же просто я», оставив при этом все как есть, люди начнут уважать вас за это, и вы станете уважать себя. Большинство людей тщетно пытаются быть собой. Если вам это удастся, вами будут восхищаться. Иногда вам будет неприятно, когда вам будут подразнивать, хотя легче сказать, чем сделать, и в следующем может быть очень трудно. Постарайтесь выбросить это из головы. В конце концов, вы будете еще лучшим человеком, знающим, кто он есть на самом деле, способным справиться с любыми препятствиями на своем пути. И, конечно, заключительное, так сказать, рекомендация, с которой я на 100% согласен. Сейчас, подожди. Это крепко стойте на ногах. Да? Умейте постоять за себя. Когда кто-то донимает вас, зачем позволять им это делать? Разве кто-то выдал им сертификат, позволяющий им издеваться над кем-то? Если у вас возникли проблемы, знайте, что есть много замечательных, понимающих людей, готовых вам помочь. Второе. Выступайте в защиту других. Когда вы поймете задиру, поймите, что в ваших силах это остановить. Третье. Поддерживайте тех, с кем вы боролись. Ну, будьте командой, да. То, что вам пришлось защищаться, не означает, что у этих людей нет сердца. То, что вам пришлось защищаться, не означает, что у этих нет. Ну да, поддерживайте тех, с кем вы боролись, да, своих друзей, по большому счету. И вот последние, наверное, 10-12 советов, и на этом заканчиваем. Если кто-то говорит, что ему что-то в вас не нравится, это вовсе не означает, что это плохо и что вам необходимо это изменить. Зависит от того, что именно. Зачастую это вопрос личных предпочтений. Если тебе говорят, что ты воняешь, то, само собой, нужно пойти помыться. Или там еще что-то. Если ты там еще что-то, то ты принимаешь это и развиваешься, и идешь дальше, да. Как же здесь тепло. Слушай, я как в сауне побывал, вот я так близко, зато хорошо, так прям аж прогрелся. На улице опять же у нас минус, минус 6. Изменение – это непрерывный процесс.
Изменение вашей личности с течением времени неизбежно, и происходить оно будет наилучшим образом при условии, что вы будете в курсе того, что происходит в мире, и соответствовать этому, а личностное развитие определите главным приоритетом в своей жизни. Развитие, развитие, развитие. С каждым видео мы развиваемся, с каждым видео записываем видео, и ты, когда смотришь, ты тоже развиваешься тем самым. Даже если ваши друзья выглядят иначе, не сдерживайте себя, будьте самим собой, и если они не принимают вас таким, какой вы есть, то действительно ли они ваши настоящие друзья? Это очень хороший совет. Попытка подражать кому-то, просто чтобы заполучить его популярность, внешность и отношения могут очень вам навредить. Будьте уникальным, сосредоточившись на своих сильных сторонах, вдохновляясь другими, но не превращаясь в них. Иметь ментора – это хорошо, быть ментором, как он, это уже вам решать. Следование причудам и веяниям моды – личное решение каждого. Некоторые люди избегают этого как чумы, боясь потерять свою индивидуальность, но это не означает, что вы перестаете быть собой. Когда решаете следовать какой-либо тенденции, все зависит от того, чего вы в конечном итоге хотите, какая ваша цель. Знаете, иногда выгоднее плыть по течению, чем упираться. Например, иногда лучше согласиться пойти на концерт группы, которая вам не очень нравится, чтобы весело провести время с друзьями. Компромисс. Нужно идти на уступки и уважать предпочтения других людей. Окей. Следующее. Не говорите, что не можете чего-то сделать просто потому, что не можете кому-то угодить. Это никак не поспособствует делу, а человек с легкостью вас раскусит. Следующее. Пытаясь принять себя, не унывайте из-за своих изъянов. Если вы в состоянии с этим работать, и даже если нет, помните, что они не делают вас тем, кто вы есть, и помогают определить свою сущность. Недостатки в конечном счете тоже часть вас, поэтому нечего их стыдиться. Выбирая наряд, взгляните на себя в зеркало. Вместо того, чтобы акцентировать внимание на своих внешних недостатках, сосредоточьтесь на достоинствах. Это поможет вам повысить самооценку. Смотришь в зеркало, посмотрел, все отлично, там, все. И последнее. Не позволяйте друзьям сбить вас с толку или втянуть вас в то, чем вы не хотите заниматься. Будьте собой, будьте верны своему истинному «Я». И тут, если я уже сразу прочитаю, предупреждение написано. То, что это, как сказать, не нужно быть пофигистом, или как говорить, я не буду пикать, не надо быть пофигистом. То, что вас не волнует мнение окружающих, совершенно не значит, что нужно забыть о хороших манерах и этикетах. Там мне все пофиг, или мне все. Правила этикета базируются на элементарном уважении к себе и окружающим, на уверенности в том, что все мы можем жить в гармонии и от каждого ожидается вежливое обращение с другими. Для того, чтобы не было анархии. Уважайте мнение другого человека. Вот в Норвегии с этим намного лучше, чем у нас. Уважайте других так же, как уважаете себя. Будьте собой. Быть собой означает выражать себя, свои мнения, мечты и предпочтения, но это, безусловно, не значит, что нужно навязывать их остальным. У каждого человека есть свои потребности, мечты и желания, которые тоже достойны уважения. И каждый из нас должен уметь признавать ценности чужих предпочтений, так же, как и своих собственных. Следовательно, избегайте грубости, бездумности и эгоистичности в стремлении быть самим собой. Не будьте нарциссами. Это была сегодняшняя небольшая, это может быть большая тема. Если тебе было интересно, я всегда буду рад еще что-нибудь почитать вместе. Такой, так сказать, перед камином. Разговоры или статья перед камином. Интересная тема, которая, возможно, будет тебе полезна, и которая приведет нас к нашей цели 1 миллиону. Увидимся с тобой завтра.